какие-то эмоции, чаще всего негативные, да, там вот у нас проблема, упали продажи, или там у нас проблема, выключилась электричество, проблема это негатив. Поэтому лучше и правильно начинать с фактов. То есть э, я привожу там сейчас пример конкретный, э, давайте его разберем. Вот факт. Световой день летом в среднем 12 часов, зимой в среднем 6 часов. Тут еще проблемы нет. Это просто факты, э, но на них я буду опираться, рассказывая дальше свою презентацию. Проблема состоит в том, что ночью не почитаешь. Ну, световой день короткий, солнце зашло за горизонт, темнота. И а, дальше идет усиление проблемы или а, в чем проблема для аудитории. То есть вы конкретно не сможете читать, но что вы сможете сделать, это отправиться в постельку что вы там будете делать спать или еще что-то, это ваше решение, но, скорее всего, читать на те у вас вряд ли получится. Смотрите, структура такая, вот если эту инфографику перевести на логическое объяснение. Контекст или обстоятельства, потом, собственно, в чем проблема, а потом ее усиление через привязку конкретно к аудитории. То есть в чем проблема конкретно для тех, кто вас слушает. Именно так, вот по этой воронке, это неспроста вот такая воронкообразная картинка, именно по этой воронке информация идет Через мозг, сердце. То есть факты это мозг, а то, что я конкретно лягу спать в то время, как я хотел, ну, например, почитать, вот это меня касается. Далее, рассказав о проблеме, мы переходим к решению. И у решения, в принципе, такая же структура, только зеркально противоположная. Мы сначала даем факты. Лампочка. 220 вольт потребляет 60 ватт. Чем эти факты хороши? То есть мы сначала даем характеристику, а потом преимущество. То есть она светит ночью, она ночью освещает помещение. И э, далее, чем это преимущество выгодно конкретно вам в аудитории? То есть когда полная темнота, при помощи лампочек вы сможете почитать свой любимый деловой журнал. Вот он. Вот такая структура. Решение представляется по структуре, характеристика, преимущество, выгода. То есть факты, чем эти факты хороши в принципе, и чем эти факты хороши для аудитории. Это называется говорить на языке выгоды. А если лампочка энергосберегающая? Вот. Если лампочка энергосберегающая, тут немножко меняется. Да, факты, факты по-прежнему мы декларируем, что 220 вольт потребляет 15 ватт, светит на 60 ватт. Точно так же, как и обычная лампочка, она освещает помещение ночью. Но пока вы читаете свой любимый деловой журнал, энергосберегающая лампочка экономит вам деньги на следующий выпуск этого журнала. То есть, ну, структура остается той же, но в зависимости от того, как меняется продукт, меняется и акценты, и меняется подача. Если тут есть какие-то вопросы или комментарии, давайте обсудим. Если нету, переходим к части вот Эльза, что-то печатает. То есть то, что, смотрите, я вам рассказал, да, может быть, у кого-то возникли сомнения или есть примеры. Знаете, какой классный пример структуры э, предложения этого решения? Если вы смотрели мультик про крокодила гену и про шапокляк с чебурашкой, то в одном из эпизодов, э, в, ну, в одном из эпизодов этого мультика там есть момент, когда э, шапокляк пытается продать одну идею крокодилу-гене. Проблема Шапокляк в том, что она не выявила его потребности и не обозначила никак проблему. Она сразу предлагает решение. Но структура, по которой она предлагает решение, была абсолютно вот идентична этому. А Шапокляк говорит э, гене, что давай дружить, э, потому что ты зеленый и плоский. Это факт. Он зеленый и плоский. Он говорит, ну и что? Она ему объясняет преимущество этих фактов. По Поэтому, когда ты будешь лежать на газоне, тебя не будет видно. Он говорит, ну и что? Тогда, когда прохожие будут идти, и ты им сделаешь ¡а, -а, -а, а! они испугаются и упадут, и мы с тобой посмеемся. То есть она говорит, факты, зеленый плоский. Преимущество. -пло когда ты лежишь на газоне, тебя не, вы не видно. Выгода, ну как бы для нас, в том, что мы сможем круто посмеяться над прохожими. Ну, она там не угадала в том смысле, что Гений неинтересно смеяться над прохожими, он на светлой стороне. Но структура была именно такая. Может такое быть, что проблемы реально нет. Надо ли ее тогда создать? Ксения, проблема есть всегда. Попробуй привести пример, и я уверен, люди, которые сейчас присутствуют на вебинаре, которые, кстати, из разных городов России, за три секунды тебе найдут проблему, если ты достаточно подробно опишешь ситуацию. Проблема есть всегда. Если нет проблемы, которая стоит решить, тогда зачем выступать? В чем цель выступления? просто покрасоваться, людям это не очень нравится, когда кто-то выходит просто покрасоваться. Ок. Не, ну мы можем после семинара, кстати, для тех, у кого будет желание и время, ну да, окей, можем говорить, что не проблема, а возможности. Тут за термины я предлагаю не цепляться, а смотреть корень. Давайте перейдем к заключению. Но не к заключению вебинара, а поговорим о том, чем, что из себя представляет заключение для нашей презентации. А, то есть как мы будем приземляться после нашего блестящего полета бизнес-класса. Вот есть такая функция нажать плюсик. Как это сделать? Или давайте так, вы, вы просто мне скажете я. Или, или никогда. Вот скажите мне, пожалуйста, кто хотя бы раз в жизни заканчивал презентацию вот таким слайдом? Я подниму руку. Я заканчиваю. Вот. Так. А кто никогда? Вот. Марина Александренкова, Никогда. Вот. Андрей. Молодцы. Молодцы. Спасибо за ваше время и внимание. Я сейчас добавляю слово вопросы. Окей. Окей. Ну, вот это самое, самое ужасное, чем вы можете закончить свою презентацию, это фразы «Спасибо за внимание». И именно такой фразой заканчивается презентация эконом-класса. Давайте с вами подумаем, чем заканчивается презентация бизнес-класса. Вот представьте, что мы с вами вышли, мы представились, мы рассказали, о чем мы здесь, почему для нас важно сейчас об этом рассказать. Мы рассказали маленькую историю, которая привлекла внимание нашей аудитории, мы четко описали проблему, дали решение. Чем нам закончить? Как нам закончить так, чтобы люди встали и похлопали, как Алгору в 2008 году? Чтобы люди э, вынесли что-то с этой презентации, может быть, запомнили, может быть, сделали. Как минимум поняли. Контакты. Успех это когда спикер после доклада, спикера после доклада долго не отпускает. А как сделать? Чем закончить, чтобы тебя после доклада долго не отпускали? Что стоит сделать? О, Эльза, побуждением к действию. Круто. Да, Эльза, а, контакты котиками. Каким-то громким словом. Саша говорит, купи. Цитаты, контакты. Интригой. Блин, если... Call to action. То отлично. Это оно и есть. Призыв к действию. Супер. Я рад, что а, перебили. Ну, тут мы ни с кем не соревнуемся. Кто первый даст правильный ответ, просто есть много вариантов. Да, я хотел бы, чтобы вы их озвучили, но ну, написали ваши варианты, чтобы мы те, которые не работают, отмели, а те, которые работают, отмели. Я даже не, даже не предлагаю делить на правильные и неправильные. Я предлагаю делить на те, которые работают, на вас и те, которые работают против вас. Вот если вы говорите "спасибо за внимание", то этот вариант работает против вас. У людей остается открытый вопрос тут столько нагнал по проблему. Ты дал какое-то решение и говоришь спасибо за внимание. У них встает не мой вопрос. презентация бизнес-класса всегда, абсолютно всегда, заканчивается описанием ближайших шагов и призывом к действию. То есть вы не просто озвучили проблему. Вот, например, он, у нас сегодня герой нашей презентации, это бывший вице-президент США Алгор. Вот представьте, если бы он описал проблему, что, не знаю, тают ледники, там, озоновый слой озоновые там дыры в озоновом слое и потом он говорит предлагает решение он говорит ездите там больше на велосипеде ходите больше пешком то есть не пользуйтесь машиной ну конкретные шаги купите энергосберегающие лампочки если вы владелец бизнеса следите за тем как ну, ваша компания которой вы владеете тратит ресурсы там ну те же принтеры электричество и так далее он предлагает конкретные шаги и и, и просто уходит Иска, не не Точнее, не так, неправильно сказал, да. Он, он, он не предлагает конкретные шаги, а просто он, например, говорит, решение такое, нужно экономить электроэнергию, нужно а, там, пере, пересаживаться на велосипеды, потом говорит спасибо за внимание и уходит. Это было бы не так круто, как было на самом деле, когда он говорит, что я призываю конкретно вас, у каждого в этой аудитории. Он, он просит, говорит, поднимите руки, кто владелец компании. Люди поднимают руки, он говорит, вот я вас призываю, задумайтесь в вашей конкретной компании сколько бы там не было человек, 10, 100 или 1000 у вас сотрудников, как вы тратите ресурсы там? Ну, вплоть, вплоть до того, что пьете вы из пластиковых стаканчиков или из кружек, да, засоряете ли вы вот этот мусор, крайне гордо, который там сваливает. Он предлагает конкретные шаги, что можно конкретно сделать. Если бы он закончил, и любая презентация, которая заканчивается, спасибо за внимание, без конкретного призыва к действию, без конкретных ближайших шагов, а, тут даже такой момент, а, например, ну вот, если возвращаться к отчету, вот отчет, э, мы сделали какие-то выводы, ну и человек думает, ну как я не вправе там, предлагать э, какие-то решения, если меня слушают там, директора департаментов, вы ошибаетесь, вы вправе предлагать, если для вас ваша карьера важна, то это ваш звездный час предложить, э, что конкретно вы предлагаете сделать. Потому что если вы просто расскажете о проблеме и скажете спасибо за внимание, они подумают, ну окей, этот человек нас проинформировал. Но сейчас нам придется, наверное, разбираться. А если вы будете тем человеком, который обозначил проблему и предложил пути решения, директора, руководители, владельцы компании обожают людей, которые приходят им, говорят, вот э, у меня есть такое решение, просто да или нет. Когда им не нужно вникать, а им просто четко рассказывают, им нужно дать отмашку, и дальше все будет крутиться. Вот такие люди делают быстро карьеру и чаще всего дальше потом стартуют там свои бизнесы. Как те люди, которые предлагают ближайшие шаги, это, для этого нужна определенная смелость. Вообще презентация бизнес-класса требует больших ресурсов, чем презентация эконом-класса. Тут все как в самолете. Билет в бизнес-класс стоит не в два раза больше, чем в эконом-класс. Он стоит в 5-7 раз дороже, намного дороже. Но в презентациях этот денежный эквивалент он выливается во время подготовки, в том риске, который вы на себя берете, когда вы выступаете. Выступить в презентации эконом-класса вы никакого риска не испытываете вы останетесь на той же должности, где вы были, вы останетесь там же, где вы, где вы, были. Но чтобы сделать вот этот качественный скачок, а презентация делается для того, чтобы реально что-то изменить в своей жизни, в жизни окружающих, только для этого. И когда проинформировать? Нужно обозначить ближайшие шаги и призыв к действию. Если ваша презентация не содержит ближайших шагов и призывов к действию, у людей остается не мой вопрос. И чё? Ну, тает ледник, ну, озоновые дыры. И чё? У меня, блин, вообще, не знаю, мне ТО пора проходить. У меня свои проблемы. То есть ты им говоришь, что, блин, надо на велосипеде трясаются, у него все. Потому что без призыводей к действию это так работает. Нужно не стесняться конкретно сказать людям, что делать. Если вот в нашем примере про лампочки, нужно конкретно сказать, что вот после презентации подходите и покупайте. Или а, если я не продаю лампочки, то просто за природу, пожалуйста. Делайте так, что все лампочки в вашем доме будут именно энергосберегающими и никакими другими. Вы можете купить там-то, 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 вы выбираете сами. Призыв обязательно должен быть. И это и есть логическая структура, когда вот этот призыв есть. И это то, на чем вы можете сорвать аплодисменты, это то, что э, задерживает вас после выступления с вопросом. Если вы напишите просто «вопросы», то люди скажут «нет вопросов». А если вы скажете «покупайте лампочки», то люди подойдут к вам э, с вопросами, они спросят, а какие лампочки или почему лампочки, а вот у меня есть еще идея. Это вызывает В ближайшие шаги, это конкретика, это вызывает диалог. А фраза «вопросы» обычно не вызывает вопросов. Вот. Это была структура, и немножко э, хотел бы я еще пройтись по цели выступления, потому что э, структура и цель выступления они э, взаимосвязаны напрямую. То есть та структура, о которой я сейчас рассказывал, которую мы обсуждали она определяется… Вот, Энрике, я рад, что вот эти 1 час 5 минут для тебя прошли не зря, и ты уже нашел, как можно сделать свою презентацию лучше. Круто, спасибо. Структура этой презентации, она напрямую связана с целью вашего выступления. Давайте подумаем.